Oh really? Добрий день, українськомовна телекомпанія Столиця ваша Валентина Виноградова і правда, як вона є. Зараз ми знаходимося на зібранні ветеранської організації Волосіївського району, де йдуть очутні конференції і вибори нового голови районної ради, ради ветеранів Волосіївського району. На цьому зібранні багато людей, делегатів і сьогодні також присутні. Сутні е, такі молоді люди, як ви бачите, патріоти, герої України, справжні учасники АТО АТО Неоголошеної війни в Україні, який ми називаємо АТО. І е, один е, з них е, це голова ветеранської організації, учасників АТО, так я Дащенко е, Володимир. Е, Андрій Володимирович, скажіть, будь ласка, Андрій Володимирович, ну, насам, насамперед кілька слів про себе. Хто ви, де ви воювали і як, як ви попало так, що ви очолили цю організацію? У ну, я є єдиний волонтер, який очолив організацію Ради ветеранів АТО. Я в октябрі прошлого року пішов добровольцем в батальйон Донбас. Но, учитывая, що у мене двоє дітей, може син інвалід, учитывая, що у мене мама одна. ситуация в семье такая, да, что командир нашей роты решил, что я буду заниматься тылом, буду заниматься снабжением, заниматься ремонтом транспорта. Я имел несколько боевых выходов в зоне АТО, в Широкино, в частности. Но ну, в основном вся деятельность моя проходит в районе. Мы занимаемся помощью семьям погибших, мы занимаемся помощью ветеранам, участникам АТО, мы занимаемся помощью мобилизированным ребятам, проводим все патриотические мероприятия, которые в районе за последний год проведены инициированы именно в нашей организации. Андрей Владимирович, вы семьям погибших. Багато семей погибших в районе? На 16 семей погибших, было 15, 16 появился недавно совсем. Мы открываем мемориальные доски, занимаемся материальной помощью. Вот мы дружим, они являются членами нашей организации. Вчера был День защитников в парке Максима Рыльского, проводили мероприятие, они тоже там были. Мы практически, так и есть, практически одна большая семья. Андрій Володимирович, так страшно звучить, погіршує в такий час мирний, коли в тому ж Лусіївському парку наш офіс знаходиться не так далеко, коли сотрясаються вихідні дні, цигани співають, гуляють люди, їздять, ведуть мирний спосіб життя. І, Думках, що сьогодні хтось загинув там в окопах. І от е, приходиться жити і це все, як би сказати, супереживати тим людям і тим сім'ям, які втратили своїх близьких. От. Як ви до цього ставитесь? Для нас головна задача це забезпечити моральну, матеріальну допомогу тим людям. Все остальне, всі соціальні гарантії, які підсмотлені державою, этим должны заниматься чиновники, обеспечивать, им, зарабатывать все эти политические дивиденды, раздавая несчастным по 100 тысячам копейкам этим семьям. Для нас возможность слышать их не проблемы, и доверие или недоверие, которые есть. Это основная задача, это реализовать то, что мы не просят, добиться с тех чиновников, которые сидят в больших комитетах, кабинетах, и плевать хотели на людей, добиться, чтобы они выплатили обещанные льготы, выплатили обещанные деньги, выдали землю, все, что обещало, все должно быть сделано. со своей стороны мы можем помогать, проводя какие-то благотворительные мероприятия, в частности, вот был футбольный турнир в памяти погибших голосеевцев. Мы собрали на этом турнире порядка 20 тысяч гривен, передали эти деньги семьям. Сегодня будет происходить на месте, где проходил этот турнир, именно на школе 15. один из волонтеров, который обеспечивает нас мемориальными досками, совершенно бесплатно их делает для ребят, сделал памятник. В виде колонны, на которой футбольный мяч, поскольку двое погибших из 16 у нас имели прямую отношение к футболу. Один из них был Олег Дедушка, известный динамовский фанат Ультрас. И Артем Брошко, который был воспитанником Дежиса 15. Вот этот памятник будет посвящен всем погибшим голосовицам на футбольном стадионе. И опять-таки сегодня будет проведен символический футбольный матч между учениками этого спортивного Скажите, пожалуйста, а семьи погибших, вы говорите, в тех, что 16-ти, они все были одружены, у них все есть дети? Ну, большинство были дети, такие, как вот Сухенко Максим, он оставил двух девочек, школьниц маленьких. Жена Света, конечно, ей тяжело было пережить, как саму гибель молодого своего мужа, так и остаться с этими девочками один на один с проблемами. Ну, вот, те ребята, которые служили, те ребята, которые служили вместе с ним в зоне, а то те ребята, которые с ним жили в одном районе, не оставляют ее. Практически каждый день она чувствует заботу. Понятно, что мужа никто не заметит, не заменят друзья, есть друзья, они должны показать себя в такие трудные минуты. Мы проводили акцию по сбору канцелярий для школьников. Опять-таки передали это нашим не только детям погибшим, но и вообще всем ребятам. Ходять занято, жодний зараз на сьогоднішній день з дітьми стали самі детську канцелярію для, для школи комітету. Таким розом ми допомагаємо школьникам. Скажіть, будь ласка, ви знаходите сьогодні на цьому зібранні, ви тісно співпрацюєте з ветеранами Великої Вітчизняної війни і ви ведете таку з ними, скажімо, роботу, так? Так, да, У нас недавно було мероприятие, воно називалося Єднання поколінь. это опыт старшего поколения, ресурсы, возможности и желания От нашего поколения. Вот это мероприятие было посвящено объединению. На этом мероприятии были ветераны Великой Отечественной войны, были ветераны войны в Афганистане. Мы поделились информацией, которая есть, поделились опытом, настроили план действий дальнейших. Но ну, а самое главное, мы создали детский школьный волонтерский батальон. Детям будут заниматься не только сбором макулатуры, что уже ранее было, дети будут э, делать первичные перевязочные пакеты для госпиталей для больниц. И для кого не секрет, что в больницах сидят медсестры, скажут, вот эти марлечки, школьники на уроке труда могут это быстрее делать в большем количестве, чем мы тоже пока помогать раненым в госпиталях, да и просто людям в больницах. Скажімо, такого зараз підписали цей Мінськ, 2 давно його підписали. І мова йде про децентралізацію, де мають, згідно цих домовленостей, мають амністію отримати ті вбивці, які вбивали наших хлопців, наших людей. Як можна це підписати? Як ви відноситесь взагалі до цього документу? Ну, цензура вырежет то, как я к этому отношусь. Нет, не, не вырежет. Наша цензура ничего не вырезает. Правда, как она есть украинская модная телекомпания столицы. За все поступки, которые совершают люди, на сегодняшний день занимают большие должности, они ответят. Мы разберемся сначала с правом внутри страны после этого мы сможем разговаривать по борьбе с оккупантом, о проблемах бытовых, ЖКХ, реформы и так далее. На сегодняшний день в нашей власти есть люди, которые не ценят не уважают смерти ребят. Небесная сотня пополнилась тысячами настоящих патриотов, которые взяли оружие и пошли защищать голыми боссами, волонтерами, всей страной, обеспечили эту армию. Не для того, чтобы занять какие-то должности в правительстве для того, чтобы стать депутатами, для того, чтобы защитить будущее своих детей. Сегодня волонтеры. Те бабушки, которые отдают последнюю копейку. Это те люди, которые живут в госпиталях. Это все те, кто ездят на фронт и везут помощь. Все остальные мудаки, которые сидят у власти, думают, что они останутся безнаказанными. Вы останетесь очень сильно наказанными. Мы найдем каждого и доберемся до каждого. И жоден не, э, жодному не пробачив, жодну смерть, жодного нашего э, человека. Больше никто не будет палить костры, пить барабаны и танцевать песни. Настанет тот момент, когда терпение народу долгнут. И если пока у них еще не правый смысл вот присутствует в голове, возьмите и исправляйте те ошибки, которые сделаны за этот период. Просрали Крым, просрали Донбасс, разбомбили его полностью, уничтожили все достояние, которое есть, занимаются уничтожением патриотизма, воспитательной работой патриотизма должно заниматься государство. Если оно этого не делает, это не государство. И государство у нас сильное, люди у нас сильные. Страна у нас независимая, значит у руля стоят просто не Я знаю, что придет патриот, как Богдан Хмельницкий, встанет у руля и поведет Украину в правильном направлении. Никакое хуйло нам не будет указывать, как нужно.